Сначала может показаться, что ничего не происходит, но произошло вот это. Стоп! А где он? Хотя, видимо, пришло время перекусить. Скорее всего, хамелеоны не едят чипсы. Они многое теряют. Продолжаем эксперимент. Через некоторое время хамелеон поменял свой окрас и стал на порядок больше. Вот что было до и после. Это произошло из-за того, что он увидел своего врага в отражении и старается его тем самым испугать. На самом деле хамелеоны не меняют цвет на то, где они находятся. Это миф. Все происходит не так, как нам показывают по телевизору. Они меняют цвета не так быстро и не в целях маскировки. Цвет может меняться из-за стресса, опасности или чтобы привлечь самку.